смотреть, он бачил, смотреть, хубачил, было. Это сейчас Магомед, который нашел в себе силы начать лечение, жить полноценной жизнью, понимает, как важно было ограничить круг своего общения и не сталкиваться с людьми, которые подталкивают и сами употребляют наркотики. В сети зависимых попадают, как правило, из-за слабой психики, недопонимания в семье, желания заслужить авторитет, любопытство или основное – получить удовольствие. Проблема наркомании с каждым годом становится все серьезнее. Появляются новые вещества и препараты, которые разрушают жизнь не только тем, кто употребляет, но и их родным, друзьям и близким. Наркологи говорят, если 2-3 года назад юный возраст наркомана составлял 15-17 лет, то сегодня этот показатель понизился и достигает 13-14 лет. Общее число употребляющих наркотики во всем мире достигло больше 180 миллионов человек. Сегодня, по официальной статистике, в Ингушетии на наркологическом учете состоят почти 1500 человек. Спрос рождает предложение, поэтому чем больше тех, кто употребляет, тем разнообразнее рынок наркотиков. Среди самых востребованных аптечные препараты, такие как тропикамид и не только. Аптечная наркомания в основном на раннем этапе развивается. В основном это лирика, тропикамид. Они обычно начинают с энергетиков, сигареты. Сейчас снюс активно начали продавать, употреблять, тоже табачные изделия. В основном соль, например, проявляет после одного употребления первого уже зависимость сильная. Это синтетический наркотик. Словом, даже первое знакомство с наркотиками может обернуться пожизненным диагнозом для человека. Организм перестает слушать жизненно важные органы. Наступает обезвоживание, а самое главное – зависимость, которая заставляет совершать даже преступления. Нехватка дозы постепенно убивает. Приводит к деградации личности, они приводят к ослаблению. У них теряются все нравственные, духовные все ценности. Теряются. Единственная их цель является добыча дозы. Только доза им приносит удовольствие. В первую очередь это психическая зависимость, потом это переходит уже в физическую зависимость. Действие наркотиков связано, они непосредственно на мозг действуют. По химическому составу они схожи с нейромедиаторами, дофамином в частности, который является гормоном счастья. И наркотики взаимодействуют с рецепторами, и организм их воспринимает как дофамин, и, естественно, они получают удовольствие. Сегодня наркоманию лечат в реабилитационных центрах. Выработана специальная программа из 12 пунктов, которая помогает зависимому изменить свое отношение к пагубным веществам. Программа, которая используется во всех реабилитационных центрах у нас в республике. И это действительно помогает. То есть, чтобы научить человека в социуме жить, в обществе, то есть жить, и чтобы он, желая, имея эту зависимость, себя сам контролировал, его учат контролировать себя в обществе. Такая работа, это основа выстроена бывает. В зависимости от стадии, можно, конечно, на начальных стадиях полностью отказаться от наркотиков. В первую очередь, это, как я сказал, снятие уже физической зависимости, а потом уже психотерапевтические лечение. В дальнейшем больным уже нужно внушить, что они могут жить без наркотиков счастливо и социальную тоже поддержку им оказывать, благоустроить их, чтобы они жили как полноценная часть социума. Начать все сначала многим наркозависимым помогает и отношение религии ко всему, что одурманивает. Человек – творение Всевышнего, и он ответственен перед ним. Аллах запретил причинять вред своему здоровью и разрушать свою жизнь. عسارة أهل النار تجوجوة أهلوي باغوش تاريخ أوخجو سلي استان موليجر هندوالج ميل ديجزيس ودنين شو هم سجي توجت يحسجا ديجز خيتج مخولي أم بغضي أزمو دولجل هم قيمة دينا تسجا دال موليج مية أنا شو يايتسنا تو ودنين شو
شديغا تورد سحمليل در بهندوش. День борьбы с наркоманией – это еще один повод остановиться и задуматься, нужно ли терять свое будущее и семью ради минутных удовольствий и пожизненных страданий. Лина Цычоева, Магомед Дидигов, Новости 24.